Самуил Борисович Храбков, ленинградский поэт, прозаик, член Многонационального союза писателей России, блокадник, ветеран Великой Отечественной войны, капитан третьего ранга в отставке. Своих родителей Самуил почти не помнит. Отец пошел в ополчение в 1941 году и в том же году погиб. Мама в 1941 умерла от голода. Воспитала Самуила Борисовича сестра отца, усыновила и стала ему второй матерью. В рамках проекта «Хроники Победы» записали и сохранили воспоминания этой семьи. О блокаде говорить много можно. Представьте себе, она уходит, она в госпитале работала, она вообще, микробиолог. Меня запирала в квартире, и я целый день, это мне было сколько, 38, около 3 лет. Зима была очень холодная в том году, 35 градусов в Питере было, если не больше. То есть электричества не было, воды не было, канализация не работала, дворники ничего не было, транспорт стоял. Жгли все, что есть, то есть вот огромная комната пустая была, все сожжено было. Единственное, буржуйка стояла. Зима, вы знаете, рано темнеет, поздно светает. И в темноте, причем окна завешивались черной бумагой, потому что нельзя было, самолеты летали над головами, бомбили и прочее, это жестко пресекалось. Окна были бумажными полосками заклеены, считалось, что при близких взрывах бомб или снарядов, чтобы стекла более выдержаны были. И вот вечером приходила мама, растаптывала эту печурку, из госпиталя какую-нибудь там что-то приносила, чтобы меня накормить. И вот так самая вот эта тяжелая зима и прошла. Самое большое количество мертвых было, в общем, погибших и прочее. Бадаевские склады, где основное сосредоточение продуктов было, сгорели, их разбомбили. Там, я не помню, 120, кажется, грамм хлеба, и то это на рабочих, а детям или издевенцам еще меньше. А главное, что чтобы не было паники, пока немцы не замкнули кольцо, было запрещено уезжать из города. А когда уже разрешили, уже кольцо было. И вот выбирались, и мы чуть не на последнем поезде у тех, у кого дети. Нас вывезли в Вологду. Победу Самуил встретил в Вологде и в этом же 1945 году вместе с тетей вернулся в Ленинград. Их прежняя квартира уже была занята, потому приходилось жить временами в тяжелых условиях. Потом приехала сестра мамы, дали ей квартиру на Петроградской стороне, а квартира, это только название квартиры, одна комнатка 9 метров, туалет полметра и прихожая полметра. И вот плитка, не плитки была, керосинка. И вот мы в этом жили. И кто на столе спал, кто на стульях. Там поместился диван, стулья, стол. Домов сейчас этих нет. Это была коридорная система. Представьте себе, 4-этажные дома, метров 300 длиной. Вдоль всего дома идет коридор. И дверцы однокомнатной, двухкомнатной квартирки. Вот такие миниатюрные. Кухонь не было у всех. И вот... надо отдать должное, тогда взаимоотношения людей были другие. Тогда все друг друга знали, все друг другу помогали, добро было и прочее, и прочее. Во-первых, нужна была рабочая сила, поэтому брали всех, кого можно, и расселяли вплоть до бараков там и прочее, прочее. И началась застройка. Это же, до сих пор еще есть районы, не районы, а уголки, как говорится, памятники войны не отстроены. Начали работать, заводы начали, фабрики, учебные заведения и прочее. Без работы же куда денешься? Самуил окончил школу, поступил в училище, а после служил на подводной лодке. Он не прекращал писать стихи даже на службе. Когда на севере был, я жене отвечал, представляете, приходят письма раз в месяц и прочее. Это я имею в виду, что на берегу, в море, какие письма. Вот. Когда все затихает, сажусь, в иллюминатор луна светит,
Открываешь письмо, смакуешь, и я в стихах ей отвечал. Несколько листов в стихах отвечал. Вот. И потом у меня это самое пробивалась смена вахты. Вот моя вахта, другая. Мне что-нибудь напишут, и не то. Сейчас это не очень принято. Вот когда я в СКБ работал, на Госзнаке, тогда же коллективно отмечали дни рождения, праздники и прочее. И я всегда писал поздравления к дням рождения, к юбилеям, к праздникам. И все настолько привыкли, что уже без меня ничего не получалось. И у меня уже накопилось материала на несколько книжек. И там, и там. Однако война не прошла бесследно. Самуил посвятил этой теме немало стихов. Все ради того, чтобы люди не забывали историю. Свет памяти. Посланцы тех, кто там, вдали остался, мы будоражим мысли и сердца, чтоб в душах наших вечно разгорался свет памяти, печальная свеча, чтоб в суете событий и времен не забывался тот блокадный стон, последний вздох, последний взгляд, последний шаг. В бессмертие верю, да пребудет так. Могилы братские, священные, и мы живой укор правителям страны, живой укор правителям всех стран, чтоб никогда, нигде столь страшных ран, чтобы в веках в единственном числе она осталась раной на земле. Мы помним вас, родные и друзья, и помянем вас в этот день всегда. Мы – ваше продолжение на земле. Всегда мы это помним и везде. За нас, за выживших, поднимем мы бокал. Я старше вас, отец и мать уж стал. И вопреки всему за вас живу. Вы с нами, как и прежде, наяву.